Всем здравствуйте, ребята. Пришла мне вот эта посылка. Кто видел мои видео шортс, те знают, что за посылки. Попробуйте догадаться, что в этой посылке находится. Дам некоторое время вам. Так, надеюсь, вы написали уже в комментариях, что за посылка пришла, а кто написал, что ко мне пришла запчасть на скутер храповик 4 такта 125-150. Ну, как бы молодцы. По качеству изготовления этого храповика немного хромает. Я могу даже представить, как они типа готовили его. Скажите, вот как бы взяли с другого мотоцикла и сняли с другого мотоцикла и отправили мне. Но посылка стоила недорого, всего 400 рублей. Есть смазка небольшая. Так, как бы у меня было слизано на таком же храповике, на моем старом, вот эти грани под острую были слизаны. Качество, конечно, да, желаю себе знать. Сварка не обработана. Качество литья вообще говно. Метка не в том месте стоит. Как вы видите, она должна стоять. Метка должна стоять вот здесь вот. Вот. Вот здесь вот метка должна стоять. И конструкция меня, конечно, мягко говоря, поражает. Как бы я думал, типа, не могли бы они сделать в круговую полностью, чтобы не мучиться, выставлять метку. Но, как бы, что есть, то есть. Думаю, она хоть у меня 2 сезона отслужит. Видим штамп ЗК. Качество литья, также повторюсь, такое себе. Но смазка хотя бы-то присутствует. Внутри, если вам видно, обработки вообще никакой. Есть задиры небольшие. Овал у нас какой-то немного черный. Каленый, как будто бы в минеральном масле. Если не так повторить, поправьте меня. Пружинка возвратная. И упорно скользящая шайба, чтобы вот этот штифт не терся об металл. Собирается эта вся конструкция довольно-таки просто. Ставите сюда шайбу, вдеваете вал, на вал одеваете шайбу и вставляете штифт. Все. Не забудьте подписаться. Ну, конечно, по
провизне, я не знаю, как бы, да, криво, есть криво, есть небольшое кривоватости, как бы, но думаю, сезона 2 хотя бы это отслужит. Извините. Кому было интересно, подпишитесь на меня. Будет следующее видео, как я устанавливаю этот храповик на свой скутер. Так что не забудьте подписаться, чтобы не потерять мой канал. И поставить колокольчик, чтобы не пропустить новые следующие видео. А я прощаюсь с вами. С вами вы были на канале Мотооблик. Всем до свидания. Всем пока.